ответ. Что? Вы где, сообщите, где кто Сейчас я звоню в Дегрету. Вы сейчас еще раз, чтобы покажите удостоверение, чтобы продиктовал, поставил. Да. То есть поймите правильно, то, что вы начинаете сразу там, там, это. Я двумя руками за вас. Но вы поймите, я как представитель власти, как милиционер, не имею права участвовать в никаких политических партиях и движениях. Поэтому я только в рамках своих функциональных обовязков выполняю свои да, А не надо нас, понимаете, не надо Беркуту. Милиции много. Милиции много. И каждый выполняет свои функции. Если бы мне были вопросы, я отвечал бы за себя.

но подсудимые, там другие люди находятся. Меня не надо другим заводить. Меня заведите, будьте любезны. Я не знать, знаю, где он его. находится. Откуда я могу вам сказать, где он? Принесите нас Наберите Принеси. ревника. Да, я забираю, сейчас. Подождите, а друзья, здесь, сюда, сюда. я, я вам Да, наберите ревника. Кто Я знаю, привезли его или нет. Он здесь. Он здесь. Вы уже не выехал. Мы знаем, раз он говорим. Я не утверждаю, например. Поэтому я позвоню. Он не может выехать. Вы заговорились. Да. Ничего Его сюда даже не пригласили. Насколько я знаю, его даже шел не суд. Суд был без его участия, его не было вообще. Это я вам почему-то говорю, что у нас есть видеозаписи. Если вы хотите, мы можем только вам показать, что суд проходил вообще без рублей. Его, его даже никто не показал. Покажи, пожалуйста, если вам. Зайди, покажи. Можно он в КПЗ сидел, через металл Да Там он в СИЗО с его не привозили. Он на в, в СИЗО, СИЗО его сюда даже не привозили. Заседание было без него. У нас он видеозапись. Иди, покути, да.